сказка. Баба-Яга и Кощей Бессмертный. Часть первая. Баба-Яга. Но с крючком. Баба-Яга ступи едет на врага. Совещанье на горбу. Черный кот. Мяу, мяу. Что ты, черный сапожок? Ворон черный, наш дружок, по секрету рассказал. А орло, поди слыхал, зоркий в полдень начертал. Кикимора меж зеркал разбазарила товар. Остановочкой что брал? Новая баба-яга, сказки нужно. Мол, карга убирается в бега, все кикиморы примкнут. Мухоморам шапки гнуть. Изо всех болот гурьбой, воеводой домовой. Брысь, чернец! А, впрочь, постой! Добрыники, и как-нибудь. Ох, не охнуть, не вздремнуть. Часть вторая. Замысел Бабы-Яги. Черный кот в два сапога из трубы Баби-Яга сажи делит на массажи, приговаривает, чтобы краше и пригоже, рожи, чтобы помоложе, а в прихожей собираются. И кто же? Мудрый филин, слепой крот и сороки, всякий сброд. Растрещите, разбудите, разыщите, ночь не спите. Не спешите, но сыщите домового. Мухомора и, конечно, кикимора предо мной должны здесь быть. Будем кушанье варить, друг без друга нам не жить. Часть третья. Черный кот и другие. Кот наряды разряжает, черный пояс закругляет, сапоги заворожил, каблучище много сил. Черный кот усищне сбрил, шапку зимнюю тоже сшил, эполеты зацепил, а ботфорты прикупил. Шпоры разные, дзинь, дзинь, чем неважный господин? Поле звери, а в доме сын. Черный кот нога пока все болоты сдалека обошел, затем леса, гребни реки, волоса прихорашивает.
мудрый Фил черной ночью огласил: всех мышей и крыс собрать, всем построиться и ждать. А сороки день-деньской ищут белую гурьбой. Говорят, среди воронья есть такая лишь одна. Как найдут? Так черный тут ворон. Краски. Кисть ему несут. Перекрасься, говорит. Белой расе что забыт? Ум от черных дум дымит. Будешь сказочно богат. Наша дружба — наш уклад. Вин и зерен — полный склад. Часть четвертая. Комариное болото. Заповедными лесами кот шагает, сапогами, скороходами обмеривает. За горами, за лесами комариное болото, все прицелы на него-то. Мухоморы, домовые, кикиморы, водяные здесь купаются. Несказуемо богаты, вольнодумны и женаты. Грех пожаловаться. Как к ним можно подступиться? Можно в раз и... утопиться? Тут орлы свои нужны, им туманы не важны. Как же видят? На прокат солнце дарит им свой взгляд. А в народе говорят, их подходы нежный лад. Комариный нос как вжалит, новость кровная кинжалит. Соизвольте освежиться, есть причина поживиться. Мух бровастых тут же рой надоедливой соплей. Ах, постой, да ах, постой. Батюшки, кругом разбой. Кот подумал, слух сказал: от волков чего слыхал? Так мусье зовут на бал. Сам орел был, обещал. Как коту любить болото? Не проблема та забота. Скороходы есть охота. Мне направить вы те ворота. Через званые ворота черный кот идет. А тут-то отдыхать, есть, пить, работа. Кто нам может запретить хорошо в болотах жить? Часть пятая. Скатерть, самобранка и что случилось? Вейся, скатерть, самобранка, в ней таранка и сметанка, в ней заморские бокалы сладкозвучных вин с накалом, пироги с грибным паштетом, с канареечной котлетой,
перламутровым омлетом рассыпаются. Зазывалы и бахвалы отворяют двери в залы. И пирожное, конфеты, пряники, торты, шербеты, скоморохи и поэты не скупятся на куплеты, амулеты и банкеты с изумительным началом, в зале новом, небывалом черный кот день, ночь пирует, самобранкой не горюет. Комары в пищали дуют, в воздухе измену чуют. Со всех щелей голодьба, ненасытная жаба привела своих жабят. Головастики кишат, стат лягушками хотят. Так мамаша прыг на стол. Черный кот, есть разговор. Закрывай свои перы, самобранки нам дари. Одевайся в скороходы, мы болотные народы утопаем от природы. Кикиморы ж без души засушили. Запиши с мухомором ши-ши-ши. Водяной с русалкой летит. Голопузые, что бесит? Следом леший куролесит. Зраз, русалку возвращай, эрлами не стращай. А русалка хвост в развалку, мокрым следом в перепалку. Интересные шумы с рыбьим глазом чур. И мы? Тут вмешался домовой, воевода родовой. По большому интересу толстопузых в бочку бесов. Что хорошего они, кроме лишней кутерьмы? Кикиморы, мы согласны. Мухоморы, волк у власти. Волк, орел, нам не опасны. Часть шестая. Вещий сон черного кота. Воевода домовой и чертяка водяной, рыбьи жабры, кикиморы, мухоморы, комары, мухи, мошки и орлы, мыши, крысы, лешие, волки, филин, ворон, крот, с жабами весь ум идет. Растянулся черный кот, ум, пожалуй, подождет. И заснул среди гостей. Видит сон. В нем царь царей возвращается. Все болота и леса, пашни, горы, волоса обнажаются. В поклон, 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 и садится царь на трон.
Просыпайся, кот, скорей, скороходы не жалей, новые себе куплю, дело сделал, побегу. Часть седьмая. Кощей бессмертный царь. Нос вопрос. Баба-яга, из трубы. Что, где, когда? На метле своей. Ай да, котик, черный сапожок. К брату едем, есть слушок. Будь Кощей бессмертный царь, всем по утке и базарь. По иголочке, как встарь, черный ворон, панамарь, но метла, как надо шпарь, дружбой мусор заметай. Как в бессмертные бега собрались Баба-Яга и Кощей, бессмертный царь. Кости белые, как встарь, кости древние взметнуть, крайне близкий всколыхнуть. Как Кощей, Баба-Яга и бессмертный, два врага кость швыряли на бега. Костяной иглы нога угодила, и блага поднялись в три дорога. Нет ни друга, ни врага. Кости мудрая игра, ноги вечные бега, иглы, путы и слуга, спутники. Ага, ага, как без друга, без врага. Игры, швейная игла, старых кумушек деньга, древних путаниц слуга. Друг без друга не могла шить, шутить Баба-Яга. И Кощей бессмертный мгла. Острых думушек рога, друг и враг, игра, игла. Уть, как-нибудь, уть, близок путь. Думы пляшут, скакуны, вещи и замысел струны, разорвавшейся луны.